Всем привет. Сижу тихо, скромно, никого не трогаю, примуса подчиняю. Короче, я дома, как вы поняли, а там что-то снимают. Ну, не без того, что что-то выбрыкнет, опять же дек, но в основном ведет себя хорошо. Решил, сегодня вроде бы как погоду дали, но посмотрим. Потому что, вы знаете, мое мнение о синоптиках. Ой. Это дурацкая привычка на том компьютере, на котором который я контролирую, с него все открываю. Интернет это не совсем есть правильно. Короче, погода обещает быть неплохой. Сейчас вам покажу даже. Вот эту я хотел. Вот видите, 0,00000, мы здесь с вами. И Луна в 23:40 типа зашла. Но я ее не видел, она низкая. Ветер там где-то вверху, Jetstream. Внизу я даже ветрозащиту не ставил, не знаю. Будет дуть, значит будет. Да, и решил доснять, сколько влезет, столько влезет, панораму, которую уже снимали мы с вами. Там, где ведьмина метла, рыбачья сеть, вот это все. Это фрагмент номер раз какой-то снимается. Проблема была в том, что я ж, как всегда, лазил, там что-то делал, и, естественно, поворот угла камеры сбил нафиг. И потом очень-очень долго и упорно выставлял его. И, естественно, углы тут же поехали нафиг. Все было... вот наши углы. Это вот верхний левый, в частности, 100%. Чтобы было так правдиво все. Это вот так вот верхний левый был, где мы тут были. Что маем вот так. Это верхний правый. Красивый. Ужасно красивый. Нижний правый и нижний левый. Они как симметрично с этим верхним правым. В прошлый раз погоды не было, но я так хорошо выставил красиво все, что мне аж понравилось. По углам было вообще случайно. Опять же вопрос винтов. Вот как зажмешь какой первый, какой второй, и вот в зависимости от этого получаешь то, что получаешь. Снимаю по 12 фрагментов, по 12 кадров, по часу, каждый фрагмент. У нас есть с вами там по 45 минут. Если все получится, значит будет час 45 уже общий кадр. Завтра тоже обещают погоду. Вот что я с вами тут сейчас вышел с вами погулять, не знаю, честно говорю. Вышел, да и вышел. Скучно мне, потому что вот и вышел. Вот что еще у меня началось. Непонятно почему. То ли переустановить драйвер надо, то ли фиг его знает. Что в SharpCap, что вот в PHD. Этот Дейтисон конченый начал шуметь как сумасшедший. Хотя тут есть темновые кадры, у меня библиотека, все дела и сиськи на бок. И все равно вот такое то небо показывает, то светлее фон. Я при этом ничего не меняю, вот как там стоит у меня 90 этих чувствительность, так и стоит. А она что хочет, то и творит. То он тут полосу какую-то даст, то еще что-то, в общем, короче. Да, теперь касаемо нашего замечательного с вами опыта по IQ 3.2. Я ее сегодня, в общем, в черне, так скажем, закончил. Почему в черне? Потому что я хотел, чтобы пару раз провернуть ее, но я не смог запустить этот Юкустар на своем ноутбуке, который я припер в сарай. У нее беда почему-то с рэем в том плане, что я сегодня вот целый день, можно в это не поверить или поверить, но я целый день пробабахался с выставлением этих чертовых червяков, причем по высоте. И вот где-то как поймаешь, отлично все, прекрасно все. Потом что-то собрал, не понравилось, опять это ужас. И я представляю себе, вот под нагрузкой, под площадкой, это может он вытворять, что хочет. Так она плавно, там все регулируется, там, в смысле, балансировка, естественно, там аж падает все на подшипник, это понятно. А как она будет работать, фиг ее знает.
Владелец захочет, даст какой-то фидбэк, не захочет, не даст. Ну, вот так вот. Завтра хочу все-таки ее, включить, провернуть пару раз и потом окончательно уже выставить эти зазоры, снять такую видеоинструкцию для владельца, потому что я не знаю уровня подготовки его, посоветовать там кое-чего. Первый совет — продать ее нафиг. Ну, а если оставить хоть что-то, чтобы снимало там, хочу ему там всякие нюансы объяснить, и отправляем ее к заказчику, и крестимся. Вот так вот. Все рассказал, все показал, чем занимаюсь. Да, спасибо огромное одному человеку, моему тезке. Обрадовал меня очень хорошим донатиком в биткоине. Я вчера его чуть не потерял, я учился выводить биткоин. Я забываю нафиг каждый раз, а записать, это же надо записывать. Но я зато вчера на бирже даже успел игрануть. И, кстати, $3 заработал, да. Случайно, я не знаю как, если меня спросите повторить, я не знаю. Что я там, как обезьяна, все нажимал. Смешно, но интересно. Все рассказал, все показал, ничего не скрыл. Вот. Так что до новых встреч. Я не знаю, может быть, что-то в конце там забабахаем этого ролика. Но для этого все должно отсняться. А снимется оно все через продолжительность 3 часа 30 минут. Это я поувеличивал, было 9, потом я сделал 10, потом я сделал 11, потом сделал 12 и подобрал таким образом, что в 2:44 все закончится. Ну вот под срез 3 часов. Вот, потому что дальше уже сегодня 21, завтра 22 июня, самый длинный день. Вот. Началась война, да? Великая Отечественная. Вторая мировая 1 сентября 1939 началась. Вот. А у нас она не заканчивалась, так что все хорошо. Мы не отвыкали даже. Так, поставим же панель 1, что он тут мне переставился. Вот здесь, кстати, надо всегда следить за вот этими панелями, чтобы все было прописано, зацентрировать объект, запустить гид в каждой панели. Если это не записать, то он не будет этого делать. Вот такая история. Ну, все. Всем бай-бай, пока. И, наверное, до каких-то встреч. Ну, до встречи, скорее всего, что какой-то новый объект по погоде. Вроде бы погоду обещают в ближайшее время. Будет. Ну, значит, вас приглашу и поговорим о чем-нибудь. И еще там хочу раз залезть в этот дек чертов. У меня есть одно подозрение. Мой дек. Что я просто перетянул там ремни. Мох. Ну, все. Надоели вы мне все. И я знаю, что я вам тоже надоел. Бай-бай. Вы, наверное, думали сейчас, начнет тут вам показывать фокусы. Нет, не начнет он показывать фокусы, потому что мне не нравится то, что у меня получилось. Но, скажем так, покажем промежуточный результат. Почему нет? Чтобы вы понимали, как это все. Что мне здесь не нравится? Структуры, которые здесь получились. Да, здесь получилось 1,5 часа, 90 минут. Структуры мне нравятся. Это я еще даже резкость не наводил, нифига. Но я и наводить ее не буду, потому что вот это даже без шарпа какого-то, вот просто как оно с камеры шло. Проблема, Хьюстон, в том, что у нас, видите, фон пятнистый получился как... там на самом деле фон действительно очень такой неравномерный. Но мне не нравится, что вот такие пятна есть. И... Хотя я разделял и звезды, вот, и типа там отдельно этот самый, брал вот эту нашу фигню. Но, увы, оно мне не нравится и все. А почему так получается? А я сейчас скажу вам. А я вам сейчас расскажу. Я с собой карту привез. Даже вот эта маленькая херня. Да, кстати сказать, для сравнения, вот это 90 минут. Хотя я тут, конечно, наколбасил сильно много. А это наших 45 минут первых. Вот для так, не знаю, как вам показать, сравнить. Но тут что видно? Вот, допустим, вот этот хвостик. Здесь 45 минут он проработан. Вот вы видите, как он проработан. И, соответственно, сейчас оно тормозит, потому что очень большой у нас файл. Тут 2 гига.
И вот, вот эта линия и вот эта линия, видите разницу, да, как пропечаталась. Вот, ну то есть тут много, вот тут, допустим, вот эта структура появилась, тут эта структура у нас, ну пускай обрезана даже, фиг с ним. Но бы даже брать вот эти вот такие мелочи, то понятно, что чем больше времени, тем толще партизаны. Хотя здесь у меня тоже, справедливости ради, вот такой пятнистый фон получился, но он здесь не так, ну, смотрится не так неестественно. Вот, вот этих 45 минут наших. Хотя здесь тоже, в общем-то, ну тут я что-то со звездами делал, по-моему, деконволюцию, там какую-то херуцию. Здесь я на нашем снимке, вот ничего, который вот сейчас вот у нас здесь, я со звездами только отделил их и все, больше ничего. Чуть прибил их вот здесь уже в фотошопе уровнями, больше ничего не делал с ними. Так, в принципе, по технологии почти одно и то же. Но почему так получилось? Дело в том, что я вынимал камеру, и, ну, я там на, сейчас скажу, 0,6 градуса проворот камеры не угадал. Это мелочи. Но за счет этого у нас края достаточно мощно порезались. И совмещая первую и вторую сессию, исходники, это возымело определенные, моменты. Если я сейчас тут не запутаюсь и найду, что мы снимали по 45 минут. Так, это процессинг, вот здесь вот. Вот первая сессия. На первой сессии у нас с Луной шла. И вот наши исходники с первой сессии. То есть они вот были вот такие вот. И, соответственно, у нас самое главное, фиг с ним, там вот это не совпала камера чуть-чуть. Но дело не в этом. А дело в том, что у нас флеты немножко разные. И обрабатывая, я, к сожалению, взял флеты, ну, с одной сессии. А по-хорошему, если бы все вот со второй сессии у нас, допустим, тот же фрагмент исходников, вот он, видите, даже пропечатан лучше. Ну, в смысле, проявлен лучше вот эта часть кадра. Потому что Луны нету. Ну и он чуть-чуть провернут, и флеты у нас немножко разные. Поэтому из-за флетов здесь, ну, огрехи. Значит, нужно что? Если погода сегодня даст или завтра, уже ничего я там не трогал, и флеты уже отсняты, надо просто, ну, забить, согласиться с тем, что потерять материал с первой сессии, который мы делали при Луне вот этой, и ко второй сессии еще добавить, сколько возможно будет материала, и, соответственно, вторая и третья сессия, вот ее складывать, а первой сессии пожертвовать. Тогда, в принципе, можно будет хорошо поработать. Почему? Ну, а хотелось бы, чтобы было вообще тотал всего, потому что что происходит? Я хочу, естественно, вытянуть структуру, я за ней гонюсь, но неизбежно я деградирую фон. Я цвета фона, я, к сожалению, ну, за ними не поспеваю. И получаются вот такие вот разноцветные пятна. Вот и все. Но, тем не менее, я вам показал, что такое разница в 45 минут и в 1,5 часа. По структурам, по всему, это очень-очень здорово заметно. Поэтому много, как говорится, света не бывает, много сигнала не бывает. Все, спасибо вам, господа, за то, что вы были со мной. Да, конечно, здесь же, конечно, можно разгонять и разгонять. Но чем больше разгоняешь, тем больше видишь вот этого ужаса, который здесь у нас с вами образовался. Все, всем спасибо, пока. Что-нибудь, если получится, вы увидите это на фейсбуках или у меня на страничке, где я там на страничке какой-то там Астробина, да. Хорошо, до новых встреч с вами. Пока-пока. Это я сместил тут, понятно. Бывает. Бывает.